В зоне Михаила в самом деле ценили как урки, так и администрация. Урок он не чурался, давал им добрые советы, выслушивал их грязные истории, частенько беседовал с Бородой о вере в Бога, преподавал ему азы катехизиса. Борода и здесь оставался законником, слушались его беспрекословно. С Михаилом он беседовал охотно, при этом не забывая угощать молодого человека чаем и изысканными пряностями. Неведомо, какими путями попали они к нему в руки. Один Бог только знает, как чудесно лучи истины Божией проникали в самые отдаленные уголки его мрачной души, где на самом дне зачиналась новая жизнь. Подолгу он теперь проводил время в одиночестве. Михаил подарил ему Евангелие, и Борода жадностью набросился на него. Неожиданно пронесся слух, что его готовят к высылке в штрафную зону. Михаил побежал попрощаться. Разговор у них вышел короткий. Ну, Миша, расходятся наши пути дороги. Со штрафника, видать, погонят дальше. Спасибо тебе, голубчик. Вор протянул Михаилу руку и глухо добавил: затронул ты таки мою душу. Миша не успел даже ободрить своего подопечного, подошедший конвоир шуганул его прикладом. Далее пути законника терялись во мраке лагерей и пересылок. Как неисправимого рецидивиста, его постоянно держали под замком. А если и выводили для допросов, то надевали наручники. Михаил не раз молился о нем Господу, но следы Бороды, кажется, окончательно затерялись. Уже к концу года Михаилу пришло письмо в виде лоскутка серой бумаги. На нем было написано: «Братец мой Миша, спешу порадовать тебя, потому что ты стал для меня первым и последним, единственным родным человеком. Твой Бог стал моим Богом, и твой Спаситель моим Спасителем». В моей угасающей груди вспыхнула небывалая радость. На днях я испытал, что значит, когда Отец Небесный обнимает блудного сына. Дорогой мой, я умираю от чахотки. Пишу из тюремной больницы. Умираю же христианином. На обломках моей потерянной жизни явилась жизнь новая, лучезарная, вечная. Спасибо тебе за его слово. Спасибо Богу нашему, что он призвал тебя в наш кромешный ад на колесах. На днях обнимусь с моим братом-разбойником у нашего Христа. Подписываюсь не старым именем Борода, с ним я покончил раз и навсегда. Тебе единственному открываю свое имя, каким, обнимая меня, называла мать, Анатолий. Михаил зарыдал, прочтя это письмо. От благодарности Господу пал на желтеющую листву и, вдыхая запах прелой травы, заговорил быстро, глотая слова, не связывая их в предложение. Боже мой, вот что значит это терять жизнь для себя. Да, для себя терять, а находить ее в других. Да. Вот как велико это счастье потерянной жизни для себя, когда видишь, когда жизнь в других нарождается. Слава тебе. Михаил помнил о неискоренимой ненависти Анатолия к администрации, и теперь, когда тот умирал в расцвете сил, сделал вывод: бывшего вора попросту списали. Первое время Михаил и сам почтительно обходился с представителями лагерной администрации. Теперь же после письма старался обходить их стороной. Чувствуя и в себе рождающуюся вражду к администрации, вынужден был молитвенно попросить у Господа: Боже мой, помоги мне, укрепи меня и пошли мне любовь к врагам моим, ибо я чувствую, как она иссякает. Особую неприязнь вызывал у него заместитель начальника среднеазиатских лагерей НКВД, мужчина сурового вида, обладавший властью неприкасаемого авторитета. Он носил полковничьи знаки отличия. К лагерному персоналу и к заключенным относился в равной степени строго, никому поблажек не давал. Его побаивались, с ним старались как можно меньше встречаться, а столкнувшись, норовили исчезнуть с глаз долой. Мало ли что придет на ум мрачноватому полковнику. Общее мнение о нем разделял и Михаил, хотя, потолковав с ним пару раз по делу, с удивлением отметил в полковнике деловую хватку и справедливость. Как-то Михаила срочно позвали в кабинет заместителя начальника. Торопясь по вызову, Михаил терялся в догадках, зачем он понадобился. Может, донесли о его беседах с арестантами? Может, пронюхали о его тайных хождениях на собрания? Может, с волей что-то добавили? С такими мыслями он добежал до двери кабинета, мысленно сотворил молитву, взялся за ручку двери. Полковник собирал какие-то бумаги. Шпак, возьми инструмент и следуй за мной. Не глядя на арестанта, коротко приказал хозяин кабинета. Гражданин начальник, мой ящик с инструментом всегда на вахте. Тем лучше. За вахтой их ожидал автомобиль. Ехали недолго, остановились у красивого особнячка.
В прихожей их встретила миловидная женщина лет 40, приветливо поздоровалась с Михаилом, нежно обняла супруга. Михаил топтался в смущении, не зная, куда поставить ящик и пристроить лагерные бутсы. Полковник продолжал командовать: "Что топчешься на месте? Раздевайся, проходи в комнату". Все это он указал жестом на обувь и одежду Михаила. "Брось тут". Михаил вошел следом. Комната поразила великолепием убранства. Ничего подобного в своей жизни Михаил еще не видывал. Полковник вдруг обернулся, приветливая улыбка осветила его лицо. Он предстал перед Михаилом этаким добрым, радушным хозяином. "Прежде всего, давай условимся. Здесь я тебе не гражданин-начальник, а..." Он назвал свое имя и отчество, сердечно пожал руку ошеломленному зэку и усадил на диван. "И вот тебе мой последний приказ. Чувствуй себя как дома". "Но вы ведь знаете мое положение", бормотал смущенный зэк. "Знаю, все знаю, ведь твое дело раз 5 перечитывал. И про смерть родителей, и про твое сиротство, и про служение Господу все мне известно. Здесь для тебя будет дом родной, но помни, как следует себя вести за его пределами. Ну а теперь послушаем для души". Он снял покрывало с патефона, покрутил ручку, опустил иглу. "Коль славен наш Господь в Сионе, не может изъяснить язык. Велик он в небесах на троне, в былинках на земле велик". Пораженный Михаил переводил взгляд то с полковника, сосредоточенно слушавшего мелодию гимна, то на хозяйку, которая сновала по комнате, улыбаясь, расставляла приборы на столе, в такт музыки покачивала плечами. На смену гимну пришла другая, еще более трогательная песня. Страшно бушует житейское море, сильные волны качают ладью. А потом, о, сколько радости, зазвучала проповедь Проханова. Прослушав ее, полковник встал. Та же улыбка украшала его лицо. "Теперь молись и будем обедать". С сердечной признательностью Господу за столь неожиданное гостеприимство и за радость слышания слова Божьего в общей тишине молился Михаил. Завершая молитву, он выразительно произнес «Аминь». «Аминь», единогласно подтвердили муж и жена. За обедом Михаил продолжал свидетельствовать о Господе. Хозяева слушали его внимательно и благосклонно. Но ни он сам, ни полковник так и не рискнули пуститься в откровенность. Что за причуда? Был ли полковник из верующих или это очередная провокация? Зачем понадобилось хозяину дома устраивать такую рискованную встречу, могущую не только подорвать его авторитет, но и лишить власти? Эти и подобные им мысли роем вились в голове у Михаила, но с расспросами решил воздержаться. Примерно те же соображения, очевидно, руководили и полковником. Спросил о претензиях. Они были несущественны. Тем не менее, полковник обещал разобраться. Провожая до ворот, хозяин вполголоса сказал: "Миша, передай вашим, чтобы припрятали литературу". Тут же лицо его приняло прежнее выражение жестокости и надменности. Команда, зазвенел голос. "Срочно возвращайтесь на зону, с вахты доложить о прибытии". "Слушаюсь, гражданин начальник", охотно поддержал игру Михаил. Советом же не преминули воспользоваться и вовремя. Начались повальные обыски. Те, кто не успел как следует запрятать литературу, лишились всего. Отбирали Библии и гусли, журналы Баптист и тоненькие брошюрки. Одним словом, все, что напоминало о Боге. Ухудшилось и положение Михаила в лагере. Чрезмерная подозрительность надзирателей, слежка, которую он обнаружил за собой в один из выходов за зону, личные досмотры, повторяющиеся с завидной регулярностью, не оставляли никаких сомнений, начальству стало известно о посещениях молитвенного дома. Михаил умудрился передать братьям весточку о надвигающейся опасности, но сам себя не обезопасил. Без всяких объяснений его перебросили в другой лагерь, далеко от Ташкента. Весь день тянулся поезд, в котором везли зэков на новое место. Михаил молился, просил Господа благоустроить его вдали от друзей, и обращение его не осталось без ответа. На новом месте нашлось 2-3 бывших знакомых урок, которые были высокого мнения о Шпаке. Весть-ту они мгновенно распространили по зоне, и к вечеру Михаил Шпак уже беседовал с желающими услышать слово о Христе. На них случайно наткнулся начальник лагеря, учинил допрос. Михаил держался стойко, ничего не скрывал и своим поведением еще более укрепил авторитет проповедника и надежного товарища, но вызвал приступ слепой ярости у начальника. С той поры между ними повелась внутренняя борьба. Михаил предусматривал все нападки начальника и встречал их со спокойным сердцем, что увеличивало ненависть последнего. Тот в открытую стал искать повода, чтобы погубить заключенного, ожидавшего к тому же освобождения.
Господь был оправданием для брата. Ни одна стрела ненависти, пущенная в него врагом человеческой совести, не достигла цели. И тогда начальник пустился на подлог, объявил Михаила виновным во вредительстве и потребовал общественного суда. Впервые Михаил почувствовал реальную угрозу. В то время обвинение во вредительстве верный способ схлопотать еще как минимум 10 лет строгой изоляции. В молитве и посте обратился брат к Господу. Было ему знамение во сне, злодеяние не осуществится. Массовые аресты верующих с начала 1937 года принесли тяжелые страдания телу Иисуса Христа, его церкви. По своей жестокости и обширности гонения этих лет превзошли все ранее пережитые христианами. Для братства баптистов России эти годы вообще оказались неслыханно тяжкими, повергшими в ужас и уныние даже самых стойких служителей, не переживавших прежде ничего подобного. Многие семьи остались без отцов и мужей, а в некоторых местах сажались семьями. Детей отдавали в приюты, и чаще всего они пополняли ряды беспризорников, откуда следовали в тюрьмы вслед за своими родителями. Ташкентская община понесла в эти годы такой урон, что жизнь ее оказалась парализованной. Власти под корень вырубили не только уважаемых старших братьев, но и цвет, надежду молодежи. Прежде чем снова зажегся светильник веры Христовой, прежде чем снова потянулись по конспиративным квартирам молодые люди, все они пережили шок потрясения. Однако недолго царило уныние в рядах молодых братьев и сестер. Сначала тайком передавали друг другу уцелевшую литературу. Встречались для общения по двое-трое. При этом бывало и так, что ехали на одну квартиру, а там давали новый адрес. Туда прибывали, уже идет молитва. Сердца пылали жаром веры, и никакие ищейки НКВД не могли погасить стремление к духовному общению. Следили же неутомимо. Не обнаружив место собрания, вырывали братьев поодиночке и устраивали гнусные допросы с одной целью определить место жительства и взять квартиру под свой контроль. Так многие семьи, оказавшиеся в крайней нужде из-за потери кормильца, опасались обращаться за помощью к верующим, чтобы не подвести и тех под арест. Поэтому особенно ценными братьями оказались те, кто на свой страх и риск выполнял роли связных, передавая литературу, оказывая материальную помощь, беседуя об устройстве на работу и многое другое. Вот почему появление Михаила Шпака было встречено в общине с нескрываемой радостью и большими надеждами. Руки у Михаила золотые, его без всяких проволочек взяли на работу в мастерские, удобные тем, что находились на окраине города, и там позволили оборудовать место для ночлега. Михаил быстро освоился в новой обстановке. Изучил методы конспирации, научился ловко отрываться от хвоста, то выпрыгивая на ходу из трамвая, а то и петляя узкими переулочками, перепрыгивая глиняные дувалы и залегая в пересохших арыках, чтобы услышать вблизи топот ног, растерянные окрики и сиплое дыхание преследователей. Один раз застукали прямо на квартире, так что пришлось выпрыгивать в окно и храниться в кукурузных грядках. Михаил сильно бедствовал. Заработка едва хватало на пропитание, да еще часть приходилось отдавать безработным семьям. Иногда вся дневная порция пищи состояла из куска хлеба до кружки воды, прямо как в карцере. Из-за того, что собиралась молодежь большой частью далеко за чертой города, назад возвращался поздно, почти под утро. Частые недосыпания напоминали о себе черными кругами под глазами. Из одежды на нем болтался только тюремный ватник, да холщовые штаны и совершенно стоптанные ботинки. Когда хворь валила Михаила с ног, он проводил дни в одиночестве на своем топчине в мастерской. К нему никто не мог прийти, проведать. Во-первых, он находился в охраняемой рабочей зоне. Во-вторых, появление любого брата сразу же вызвало бы подозрения со стороны шнырявших вокруг сотрудников НКВД. Так мытарствовал он больше года. В 1938 году здоровье ухудшилось настолько, что это стало бросаться в глаза. Истощенный вид, бледность такой степени, что сердце сжималось от жалости, вялая походка, тусклый голос. Тем не менее, он не оставлял самоотверженного служения христианской молодежи. Часто посещал верующих по домам. В одном из них он познакомился с семьей Кабаевых. Наташа рассказала отцу о болезненном состоянии Михаила. Тот предложил позвать молодого проповедника в гости. Предлог найдется, а уж здесь они примутся за его лечение. Вышло как нельзя лучше. Михаил нашел себе утешение в доме Кабаевых. По влечению Святого Духа они быстро объединились в молитвенный кружок во главе с Гаврилом Федоровичем.
Из молодежи явились подруги Наташи, Аня Ковтун и молодая жена Комарова, Лида, только что проводившая Женю в УЗы. Михаил посещал этот кружок с усердным постоянством, и это не могло остаться незамеченным. Однажды Михаил назначил встречу у одного верующего юноши. Отправился вместе с Наташей. На стук в калитку долго никто не отзывался. Это удивило пришедших, так как не раз уже бывали здесь и имели возможность убедиться в пунктуальности хозяев. Наконец дверь открылась. Вышла мать юноши и сухим строгим голосом отчитала их за то, что они надоели ей со своей выпивкой. Михаил опешил. Наташа растерялась. Но тут женщина, как бы вытирая устало пот со лба, подняла руку и повернула ее ладонью к пришедшим. Там было написано: "У нас НКВД". Михаил успел заметить торчащий из-за двери на крыльце ярко начищенный сапог. Он мгновенно сориентировался. "Да нам только стаканчик вынеси, мамаша. Мы по-быстрому выпьем винца, и только нас видели". Идите по добру, по здоровому, пока не отходила вас дубиной", сурово ответила женщина, и молодым людям ничего не оставалось делать, как убраться восвояси. Как велика, однако, любовь Божья у этой женщины. Она не только не растерялась, но и сумела предупредить нас об опасности. Пришлось вернуться в дом Кабаевых. Здесь пили чай. Для молодых людей скорехенько освободили место. Екатерина Тимофеевна как-то странно поглядела на Михаила. После чая увлекла в сторону. "Миша, я давно хотела поговорить с тобою по душам". "Говорите, Екатерина Тимофеевна, я и сам вступлю в беседу". "Вот я смотрю на тебя, хороший ты парень, а какой-то неухоженный". Михаил оглядел себя и покраснел. Вид у него и в самом деле был отвратительный. "Что ж делать? Нужда. То одно дело, а вот то, что ты не обшит, не обстиран, да неизвестно еще, сыт ли. Ладно, был бы ты нам посторонний, а то ж в тебе все нуждаются. Вот и я думаю, а не жениться ли тебе, Михаил, а?" Она задала вопрос в лоб, но Миша не смутился, только пожал плечами да улыбнулся. "Кто за меня такого пойдет, Екатерина Тимофеевна?" "Пойдет, и не сомневайся. Погляди вокруг. У нас же сестры одна краше другой. Присмотри любую, помолись, и вас Господь благословит". "Верно вы говорите. Да уж не ко времени моя женитьба-то будет. Время-то какое лютое, земля переполнилась скорбью, как у всех, горе и у христиан. Сам я только из тюрьмы вышел, а уже за мной по пятам гонится. Ненадежно как-то. Вы же знаете, Господа я не оставлю, а значит, не перестану и проповедовать. Так что думать о женитьбе никак не могу, если в любую минуту могут схватить и в кутузку". Екатерина Тимофеевна горестно покачала головой, соглашаясь во всем и протестуя сердцем против ненормального расклада вещей. "А на девушек я смотрю ровно", продолжал Михаил. "Все они милы моему сердцу, все кажутся нежными и цветущими. На какую ни глянь. Но каждая ли из них способна выдержать нужду, лишение, страдания? Иную так и замнет голодуха, а уж если говорить о страданиях, то я навидался такого в тюрьме, помилуй Бог". "Да что это ты такое говоришь?" испуганно замахала на него руками Екатерина Тимофеевна. "Все самое крайнее да страшное. Господь дал сестрам красоту вовсе не для пустоцвета и не для разврата там или похоти. Вспомни, как красавица Авигея оставила хоромы и пошла за Давидом. И в плен попадала, и в пещере жить приходилось, но повсюду она создавала для него радость и уют, чтобы Давид находил утешение в своих безотрадных скитаниях. Чего же другого может желать себе девушка-христианка, как не того, чтобы Господь наделил ее и внешностью, и богатой внутренней жизнью, и чтобы весь дар этот она отдала бы тому, кто ведет войны за Господа. А насчет нежности да хрупкости, я тебе так скажу, не бойся. Скажи ей откровенно о своих опасениях, она поймет. Вот я уж такой неженкой вступила в семейную жизнь. Уж столько горя пришлось хлебнуть с кучей детей, когда муж в плену был. А вот не раздавила же жизнь. С Божьей помощью все перенесла. Миша, для Господа все едино, кого укреплять, великана или хрупкую женщину. Конечно, пусть избавит тебя Господь от пустой модницы, а такие наблюдаются и среди христианок. Давай помолимся о твоей судьбе и попросим у Господа помощи в устройстве такого важного дела". До этой беседы Михаил не раз давал советы своим молодым друзьям, особенно в вопросах брака. А вот как самому пришлось решать, так и растерялся. Одно дело общение среди кружка молодежи, совсем другое найти нужные слова и высказать их наедине той единственной, которая глубоко тронет его любящее сердце. А любит ли он кого-нибудь из сестер? Михаил задумался.
Вот Татьяна, тихая и молчалива, исполнительная до крайности. Михаил чаще других поручал ей небольшие дела, и все их девушка выполняла с рвением и аккуратностью. Татьяна любила пение, внимательно слушала слово Божье. Ну, все качества будущей супруги налицо. Так не пора ли объясниться? Но, оставшись наедине, оробел и вместо нужных слов повел издалека. Таня, а как ты смотришь на союз с братом по вере? Татьяна серьезно посмотрела в глаза Михаилу и также степенно, будто не догадавшись, о ком идет речь, ответила: "Да как, брат Михаил, просто. Когда подойдет ко мне нареченный Богом, то и смотреть нечего. Бог сам усмотрит. А я всегда готова". Михаил только подивился простоте решения, но не решился объявить самого себя нареченным. Совсем по-иному проходило объяснение с Диной. В собраниях эта девушка великолепно читала стихи, негромким, но приятным голосом исполняла духовные песни, аккомпанируя себе на стареньком пианино. Михаил раза два провожал ее до дома, познакомился с матерью. Они жили вдвоем, узнал семейные подробности. Они, впрочем, повторялись почти в каждой семье. Шквал христианских гонений вырвал их из крупного города. Пришлось оставить доходное предприятие. Отец не выдержал обвинений и скончался уже здесь, в Ташкенте. И женщины остались вдвоем. Мать слыла женщиной религиозной, но ходила в православную церковь, не запрещая дочери общаться с баптистами. Дина обладала привлекательной внешностью, в речах отличалась рассудительностью, ловко музицировала и производила впечатление тактичной, воспитанной и сдержанной христианки. Сердце у Михаила оказалось на распутье, и Татьяна нравилась, и Дина. Поделился своим секретом с Екатериной Тимофеевной. Та заохала: "Ой, Миша, как бы не перемудрил ты. Замучаешься, брата. Да как же это так, сразу двоих любить? Ты уж выбери одну-то и прилепись к ней". В посте и молитве провел Михаил неделю, потом сам для себя решил: отдамся на волю Господню. Вот приду на трамвайную остановку и стану ждать. Подойдет третий номер, еду к Татьяне, второй к Дине. Только вышел на улицу, как за поворотом заскрежетал трамвай. Словно сама судьба, медленно выползал вагон, на котором крупно красовалась цифра 3. И тут вспомнился вечер у Дины, ее пальцы на клавиатуре. Согласно данному зароку, следовало бы помчаться Михаилу к тройке, а перед глазами стоял образ цветущей Дины. Трамвай замер на остановке, будто бы дожидаясь самого верного решения, которое примет Михаил, а он брел в сторону от него, преследуемый неотвязной мыслью: Таня или Дина. Конечно, будь молодой человек более искушенным в вопросах любви и брака, он не стал бы ломать себе голову над загадочным поведением трамвая. Ясно же, что сердце Михаила принадлежало Дине. Но вот совестливый вопрос не оставлял его. А вдруг он подал Тане надежду и теперь отказывается от нее? Мучительная борьба кончилась тем, что сзади подошел еще один вагон. Требовательно зазвенел, прося освободить место на остановке. Михаил посмотрел на номер. Там отчетливо виднелась 2. Молодой человек вздохнул и взялся за ручки вагона. "Ты ли это?" укорял сам себя Михаил. "Кто был так строг все эти годы к своим ближним, ты ли это в такой решительный момент по-мальчишески и легкомысленно разыгрываешь лотерею? Ты ли это, решающий свою жизненную судьбу с помощью трамвайного вагона? Ты ли это, что позабыл своего Бога, который все смотрит в твоей судьбе?" Вагон неожиданно тряхнуло, что-то заскрежетало, раздался женский крик. Трамвай развернуло поперек пути. "Стрельцов сошел!» — закричал вагоновожатый. Пассажиры покинули вагон, с удивлением оглядываясь на молодого человека, который сидел, понурив голову, в полном одиночестве. "Эй, парень, тут до вечера работы хватит, или тебе некуда идти?" "Как некуда?" Михаил вышел и решительно зашагал в сторону дома, где жила Дина. "Если я сделаю предложение и сразу же получу ответ, женюсь. Если она откажет или ответит неопределенностью, еду к Татьяне. Ведь она мне ясно ответила: к этому я всегда готова". Вот и знакомая калитка. Не успел отворить ее, как из дома выскочила Дина.
Глаза ее сияли. Она бросилась навстречу Михаилу, как будто сердце ее чувствовало внутреннюю душевную борьбу молодого человека. "Мама, ты посмотри, кто к нам пришел!» — радостно закричала она, и, не выпуская руки после приветствия, повела Михаила в дом. "А мы только что вспоминали о тебе. Садись". Появилась мать, привычно улыбнулась молодому человеку, присела рядом, и обе женщины, точно предчувствуя серьезный разговор, опустили очи. Дина принялась теребить кромку скатерти. "Сестра Дина и Мария Никифоровна", решительно заявил Михаил. "Я пришел к вам по очень важному делу, и поэтому, вставши, попросим благословения у Господа". Сотворили краткую молитву. Миша втайне радовался, что твердость не покидала его, намерения оставались прежними. "Мои дорогие, признаюсь вам, что моя скитальческая жизнь сильно изнурила меня. Поэтому в молитвах я стал просить Господа, чтобы он определил мне подругу жизни, чтобы мы могли вместе служить ему и преодолевать невзгоды. Я пришел сегодня за тем, чтобы сделать вам, сестра Дина, предложение разделить со мной жизнь в брачном союзе, и чтобы вы, Мария Никифоровна, благословили нас на это". Наступило молчание. Сердце у Михаила замерло в ожидании. Мать подняла глаза на молодого человека, тихо сказала: "А что, Миша, ведь дочке жить-то, пусть она и решает". Теперь пора ответить и Дине, а она еще ниже опустила голову. Лоб у Михаила покрылся капельками пота. Он расстегнул ворот рубашки. Ему казалось, что он задыхается. Мать коснулась рукой плеча Дины. "Ну что же ты молчишь? Решай, это на всю жизнь". И тут сердце у Михаила прыгнуло от счастья. Дина подняла на него глаза, которые так и лучились счастьем. Он сердцем уже предчувствовал этот ответ, который прозвучал подобно благовесту: "Я согласна". В июне 1938 года они поженились. На венчании собрались все друзья Михаила. А за скромным семейным ужином восседали и немногочисленные родственники молодой супруги. Надо ли говорить о том, как неузнаваемо изменился облик молодого человека под влиянием заботливой и преданной супруги? Они почти не разлучались друг с другом. Дина сопровождала его повсюду, даже в опасных местах была рядом. И лишь Екатерина Тимофеевна как-то спросила его: "Миша, что-то не вижу в твоих глазах полной радости. Все ли у тебя перед Богом в порядке?" Михаил что-то пробормотал в ответ, но на откровенный разговор не отважился. Правильно ли поняли его? Может, надо повременить, посмотреть, как будет складываться жизнь. Она и научит, и поставит все на свое место. Женитьба Михаила Шпака никак не отразилась на его служении. По-прежнему ревностно и самоотверженно трудился он на ниве благовестника, не прекращал общения, посещал братьев и сестер и обогащал духовно не только верующих, но насыщался словом Божьим и сам. Постоянно к нему обращались христиане со своими нуждами, и Михаил никому не отказывал в совете, помощи, радовался с радующимися и плакал с несчастливыми. Старые же проповедники почти не покидали своих домов, их не видели ни на собраниях, ни среди верующих. Причина одна боязнь властей. К 1944 году противники христиан решили прибегнуть к самому отвратительному способу борьбы внедрению в среду верующих работников НКВД. Одной из первых жертв вербовки оказался муж Любы Кабаевой, Федор Гордеев. Дважды он не появлялся в обычное время дома. На первый раз прошло, на второй встревожило. Его прождали до полуночи. Федор пришел раздраженный и угрюмый. На вопросы домашних отвечал невразумительно, увиливал от прямого ответа. И лишь когда Люба предположила измену супружеской верности, Федор расплакался и, хватаясь за руки домашних, умолял его простить. "Меня схватили на улице, привезли в управление. Там следователь кричал, стучал кулаком по столу, угрожал, что всех вас сошлет туда, куда Макар телят не гонял. Я испугался за вас. Тогда следователь стал обольщать меня. Он просил, чтобы я все доносил ему, о чем говорится на собраниях, кто куда ходит. Я отказался. Они меня повели в другую комнату. За стеной я слышал детские крики, будто истязали ребенка. Мне показалось, что я узнал голоса моих детей. Следователь так и сказал: "Не согласишься работать на нас, детей больше не увидишь". Я стал колебаться. Они припугнули, и я, в общем, дал согласие. Слезы ручьем лились из его глаз. Домашние в растерянности переглядывались. Такого в их жизни еще не было. Как поступить? У кого спросить совета? Насколько реальна угроза следователя? Эти и подобные им вопросы готовы были слететь с уст, но их опередила Екатерина Тимофеевна. Она подошла к Федору, наклонилась и у самого уха прошептала: "Подписку давал?"
Федор молча кивнул головой и расплакался еще сильнее. Не знали, что и придумать. Сам Федор, чтобы не подводить своих братьев и сестер по вере, решил как можно реже появляться в собраниях и все силы направил на хозяйственные работы. Но обольстители тоже не дремали. Федора вновь привезли в управление. Тот самый следователь с белым от ярости лицом расхаживал по кабинету и нещадно смолил папиросу. "Но", грозно уставился он на Федора. "Почему молчишь?" "Да я не хожу на собрания, ничего не знаю". Он вздрогнул от удара кулаком, который следователь обрушил на хилую столешницу. Доска обломилась. С ужасом подумал Федор о том, что было бы с ним, направь следователь всю силу своего удара в его лицо. "Врешь", бесновался следователь. "А братьям во Христе врать нельзя. Если уж ты Бога не побоялся и дал нам подписку о сотрудничестве, тогда побойся меня, а то я тебе такое устрою. Зачем говоришь неправду? Ковтунов был? Был. У Грибовых гостей встречали? Встречали. Сам проповедовал? Проповедовал. Все мы знаем, Гордеев. Вот твоя подписка. А в Евангелии написано: не говорите лжи друг другу. Что ж ты идешь против написанного? Выходит, ты и Бога не боишься, и от нас хочешь правду скрыть? Гордеев, ты не в гостях у кума, а в государственном учреждении и должен вести себя по-государственному. Государственные же интересы наблюдаются в том, чтобы искоренить вашу религию, и ты нам должен помогать в этом. Вот ты говоришь, что не ходишь на собрания. А почему ты перестал ходить? Знаю, чтобы нас обмануть. Дескать, не был, не знаю. Сами, мол, работайте. Не выйдет, Гордеев. Ты обязан ходить на собрания и доносить нам обо всем. Доносить о том, что там делается и что говорится. Иди и не вздумай увиливать, а то мы с твоими детьми знаешь, что сделаем. Он потряс кулаком перед лицом омертвевшего Федора и буквально вытолкнул его из кабинета. Но, видно, поторопился, а может, у следователя не было предварительной договоренности со своим коллегой. Но в коридоре Федор успел мельком заметить брата Щербакова. Того вели до одной из дверей и также грубо втолкнули в кабинет. Федор еле дотащился до ближайшей скамейки. Страх и рыдания потрясали его тело. Он впал в отчаяние, выхода не видел. К тому же многое в речах следователя показалось ему странным. Например, кто бы мог видеть его у Грубовых? Там и было-то 2-3 брата, которые тут же разошлись, а Щербаков остался. Стоп. А ведь он только что видел брата Щербакова. Не оттуда ли ветер дует? Приободренный он поднял голову. Прежде всего, надо успокоиться и рассудить с Божьей помощью. Какого же страха он набрался больше, перед Богом или перед НКВД? С радостью ощутил в своем сердце уверенность, что Бога не оставит и братьев не предаст. Значит, в сердце у него живет всего-навсего страшок перед этим хамом-следователем. Он стращает его карами, он толкает его к Иудиной славе. Брат мой, что ты плачешь тут в одиночестве? Услышал он мягкий голос и оглянулся. Над ним стоял брат Щербаков. Федор молча подвинулся, отвернулся и сквозь зубы спросил: "А ты идешь откуда-то, как с праздника, или в гостях побывал?" Щербаков и в самом деле лучезарно улыбался. "Ты угадал, брат, в гостях я был, но в гостях не у друзей, а у врагов народа Божия. Вон, посмотри на этот серый дом, там они, наши противники". Щербаков помолчал, потом буднично добавил: "На допрос вызывали 2-й раз. Господь дал силы, я победил. Слава Богу". Федор в изумлении повернулся к брату. "Как? Выходит, и ты? В прошлый раз требовали, чтобы я предал им верующих, где собирается, кто проповедует, особенно указывать приезжих. Ну, словом, всю нашу жизнь им отдавать на поругание. Я наотрез отказался. Лучше, говорю я им, жизнь свою отдам за братьев, чем предам их в ваши руки". Как он взвинтился. "Ты, кричит, обязан подчиняться власти, так, мол, и в Евангелии сказано". Нет, говорю, ты не путай. Всякая власть установлена над чем-то определенным и установлена кем-то. Вот над порядками в стране вас поставил народ, а над церковью Божью вас никто не ставил властвовать. Эта власть принадлежит только Христу. Он жизнь свою за нее положил и засвидетельствовал, что ему дана всякая власть от Отца Небесного. Так вот, ему мы и подчиняемся, как верховной власти, а эта власть заповедала нам любить братьев, а не предавать. Федор слушал его с раскрытым ртом. Вот ему бы ответить так следователю. И тут же мысленно попросил прощения за невольное подозрение в предательстве. Щербаков же продолжал:
В первый раз ничего не добились, только пригрозили и выгнали. А сегодня опять вызывает. Кто был у Гордеевых? Какой гость приезжал? Про тебя спрашивали. Про то, кто руководит собранием, у кого собирается. Про Мишу Шпака все им расскажи. Как живет, да что с семьей. Нет, говорю им, ничего вам рассказывать не стану. Тут они мне начали грозиться. А я в душе, кроме радости, ничего не чувствую. Ведь это Господь надоумил меня с ответами. Он дал мне твердость и мудрость. Вот и спешу сейчас поделиться этой радостью. Тут Федор не выдержал и уже вслух признался брату: ты меня, брат, прости. Думала, это ты предаешь нас, так как только что видел тебя в том сером доме в коридоре. Щербаков согнал улыбку с лица. Значит, тебя тоже вербовали? Вербовали, брат, и я не устоял, дал подписку. Он опустил голову. Щербаков хмыкнул. Гляди-ка, ровно волков обложили, а мы-то скорее овцы смиренные. Мужайся, брат, Господь тебя не оставит, а уж мы, братья и сестры, тем более. Не бойся, сказано в Библии и сказано много раз. Держись, брат. Через несколько дней Щербакова арестовали, и он пропал без вести. Федор страшился выйти на улицу, хотя прекрасно понимал, что при этой власти дом никогда не превратится в крепость. По ночам молился: Господи, у меня совершенно нет сил противостоять страху, а предателям жить не хочу. Помоги мне, выведи из бедственного состояния. Найди способ спасения, такой, какой ты знаешь лучше меня. Будь милостив ко мне, грешному, спаси и сохрани меня. На очередное приглашение в серый дом Федор не явился. Прошло несколько дней. Федор успокоился. Может, отстанут, подумал он, выходя утром на работу. А вечером прибежала Наташа. В глазах застыл ужас. Мама, Люба, только что передали, наш Федя раненый лежит в больнице. Женщины опрометью кинулись из дома. На бегу Наташа рассказала, что знала. Федор ехал в трамвае, какой-то тип случайно выстрелил, ранило двоих. Они в больнице. Федор тяжело. Случайно ли? Кротко обронила Екатерина Тимофеевна. Федору уже сделали операцию. Он лежал с закрытыми глазами. Лицо его было спокойно. На зов родных откликнулся тут же и со светлой улыбкой, превозмогая боль, принялся утешать их. В своей судьбе я вижу волю Божью, кротко ответствовал он. Через несколько дней состояние его здоровья, видимо, улучшилось, но ненадолго. В этот краткий промежуток просветления Федор напутствовал своих друзей и родных, со слезами просил у всех прощения. Люба стояла с помертвевшим лицом. Ей одной ясен был исход. К вечеру Федор скончался. У тела, приготовленного к погребению, братья сказали краткую проповедь, спели несколько духовных песен. Михаил, еле сдерживая слезы, заметил: Федя при жизни не сказал так много, как в минуты перед смертью. Кончина и особенно поведение Федора перед смертью оказали большое влияние на пробуждающийся дух христиан. Можно сказать даже более. Она послужила толчком и для тех братьев, которые временно отошли от церкви под влиянием властей. Как и в прошлые времена, когда пробуждающийся дух лавиной прокатился по общинам, к покаянию пришла прежде всего молодежь. Не было такого собрания, чтобы несколько душ не преклонили колени в искреннем обращении к Господу за спасением. Число членов церкви неудержимо росло. Михаил чувствовал нужду в проповедниках. Он неутомимо приобщал к служению в слове молодых братьев и даже сестер, как молодых, так и пожилых. Надо было видеть радостное выражение лица у Михаила, когда он вслушивался в робкие, но искренние слова начинающих проповедников. У Михаила появилось множество других забот: посещение больных, беседа с теми братьями, которые предпочитали сидеть дома, опасаясь высунуть нос наружу. Хлопотал и о духовной литературе. Нет-нет, да и задержится в том или ином доме, на собраниях стал появляться с опозданием. И немалым, то к середине придет, а то и под конец. Друзья на первых порах старались не замечать этих проступков, но когда задержки превратились в систему, они глубоко задумались, как помочь брату осознать свое поведение. Довольно странное, как сделал вывод один из братьев. Решили начинать собрание без него и, волнуясь от неопытности, приступили к служению. Однажды такую проповедь держала сестра, юная девица, отличающаяся прежде искусным исполнением духовных гимнов. Миша по обыкновению пришел к самому концу собрания, огляделся, сесть негде. Прислонился к косяку и с большой радостью прослушал завершение проповеди. Когда же, напоенные благодатью, молодые люди стали расходиться, к Михаилу подошла та самая девица, читавшая стихи и проповедовавшая. С ней были и несколько самых близких друзей Михаила.
«Миша», — сказала сестра, — «ты знаешь, как мы любим тебя, как почитали до сих пор и как принимали тебя за образец самоотверженного служения Господу. Но мы сильно встревожены твоими опозданиями, которые участились за последнее время. С любовью хотим обличить тебя. Ты огорчаешь этим не только нас, но и Господа. Может, ты думаешь, что только через тебя Господь изливает благодать на молодежь нашего города? Мы не отрицаем, конечно, что все мы здесь плод твоих неустанных трудов, твоих бессонных ночей. Но если у тебя так развилось самомнение, мы опасаемся, как бы Господь не лишил тебя своего благословения. Он даст его таким же немощным и малым, каким и сам ты был когда-то. Поэтому откройся нам, будем вместе просить милости для тебя». Михаил задумался. Все высказанное обличение справедливо и своевременно, но его смутило то, что укоряла его совсем молоденькая сестра, уже много лет сидевшая на его проповедях с раскрытым ртом, ловила каждое его слово. Одернуть ее? Будет ли это по-христиански? Ведь она права. Михаил подавил в себе такое желание и уже приготовился дать ответ, но его опередила супруга. «Ах, сестра, ты же ничего не знаешь. У нас столько посещений, что невольно задерживаемся». «Дина», — не уступала девица, — «ты старше меня и по годам, и духовно. Я готова извиниться перед Михаилом за поспешность и необдуманность своего высказывания, если окажусь неправа. Но я бы на твоем месте, на месте жены служителя, сама оставалась бы у больной, а мужа отправила бы на служение. Кроме того, разве это один раз? Это система, Дина».